Всем привет! Люблю я походить по лесу в разное время года, и зимой, и летом. И, в общем-то, было это в моей жизни, я уже даже не знаю, сколько сотен раз. Я знаю, что я ничего нового в лесу не увижу, но почему-то всегда тянет опять погулять по лесу. И вот сегодня у нас очередная прогулка. Погода хорошая, не холодно, теплее минус 10, что-то минус 7-8 утром было, сейчас может еще чуть потеплее. И вот мы идем сейчас, немножко пройдем пешочком, потом устроим какую-нибудь стоянку, а пока смотрим на лесные зимние красоты. Прогуливаемся мы у нас здесь в Нижегородской области. Как часто это бывает по берегу реки Линда. Честно говоря, люблю, когда снегу много, когда настоящая зима русская. Ну, морозы тоже хорошо, но прогуляться лучше, конечно, в минус 5, минус 10, чем минус 25. Походили немножко по лесу несколько километров, где-то по тропинке шли, где-то прям по лыжне, а где-то и прям по целине, немножко. И вот сейчас забрались куда-то, так скажем, в чащу самую, нашли упавшее дерево, как это я обычно люблю. И сейчас здесь какое-нибудь у нас будет место стоянки. Надо будет обед сделать, костерок. Ну и чай из термосов. Дровишки, однако.
Ну это да, 3 дня, потому что для многих это 5, суббота, воскресенье и 2 ночевки. А у нас с тобой было почти, там, можно сказать, 4 дня, потому что 3 ночевки. Да. Это другой масштаб. Целая жизнь. Погода там 10 раз поменялась, нас жары изнывали, не знали, где воды взять. И вот дождем шли просто все насквозь мокрое. Жизнь прекрасна и удивительна, когда есть огонь. А еще у нас снег сегодня идет, в смысле, падает. Периодически. То есть, то нет. Как-то от этого еще приятнее, еще красивее по-зимнему. Рамка антенны тоже работает отлично. Вот. Если ко мне, отвечу на приеме. Здесь Ратрит ЛБ. Принимаете меня? Да, прекрасно, принимаю. Да. Алексей, принимаю где-то 5-8, 5-9. Напоминаю, Николай, город Колясин, Тверская область, на приеме. Да, Николай, здравствуйте. Я, как часто это и бывает, где-то в полевых условиях. 10 Вт, Discovery TX500. Очень низко подвешенный диполь. И я где-то в лесу тут на снегу, так скажем, почти что сижу, прием. Да, ну хорошо, вообще отлично слышно, и вообще-то никаких проблем нет. Вот, как у вас погода? У нас сегодня около нуля. Вчера снег был. Вот, сегодня пришлось много снега, например. Да, у нас похолоднее немножко, но тоже тепло сегодня, где-то -6 примерно, -6, вот так вот. И пасмурно, весь день идет снег. Иногда он прекращается, иногда сильно прям валит. Вот, мы тут гуляем, можно сказать, с самого утра по лесу, костерок вот тут развели. И сейчас вот недавно только я антенну развернул. Очень-очень низко подвесил, практически не забрасывал даже центральную точку диполя, а прям руками зацепил тут за ветку. И ничего, вроде слышно меня прием. Ну, хорошо, вообще хорошо слышно, нормально. Тут, конечно, помехи тоже, тут я на даче сейчас нахожусь, как бы тоже есть, но, в принципе, нормально, все разбирается отлично. Здесь у меня, напоминаю, рамка работает с 2 на приеме. Да-да, принято, рамка ваша прекрасно работает. Конечно же, во время таких прогулок по лесу без радиосвязи у меня не обходится. Естественно, я взял с собой трансивер. Сейчас я могу всегда уже говорить, что, естественно, это Discovery TX500. Раньше, пока этого трансивера не существовало, у меня был какой-то выбор там взять с собой 817 какой-нибудь G90 потом, когда он появился. Ну, там часто я с собой любил брать QMAC. Вот он, кстати говоря, действительно походный QMAC. Единственное, что каналы только там программируемые. А так вот, чтобы был радиолюбительский и походный, вариантов на самом деле не было. Все дырявые, все на самом деле настольные. Маленькие, но настольные. А вот TX500 ему реально плевать. Вот он у меня сейчас лежит под снегом и работает. Ну, в общем, нравится мне трансивер этот. И работает хорошо. Роман 4, Цапля, Дмитрий, Тамара. Алеш, слышно? Прием. Мария, принимаешь? РХ-3РЗ, дробь Мария. ЦДТ, сейчас QRX, минуты. Вот тут дробь Мария с машины станции. АРЗ, дробь Мария, Ратрит ЛБ, дробь Поля, прием. Да, Ратрит ЛБ, дробь файл, РХ-3РЗ, дробь Мария. Привет, Алексей. А что тебя слышал? Поля. В лесу, в районе Юхнова, в районе Юхновского рубежа обороны сейчас работают с борта автомобиля. А собираемся сейчас в Москву ехать, возвращаться после зимнего похода вот с сыном. Прием. Ух ты, классно, классно. Че у тебя, какая антенна сейчас на машине? Какая антенна на машине и какая мощность? У меня 10 ватт и диполь тут 3 метра над землей или 2,5. Я в лесу тоже тут вон на снегу сижу, прием. Брейк. Да, принял, что короткая антенна. Кто-то брейк, кто там? Радио 2, Сергей, Дима, киловатт. На нижней можно? Подождите минуту, пожалуйста, QSO проводим. Да, секундочку, подожду, конечно, на время.
ИРА-3 ТЛБ, РХЦ, РД, ТРПМ. Я тебя принял, да, что антенна низко подвешена. У меня, получается, свои 10 ватт, где-то 5,7, 5,8 проходит на слух, довольно уверенно, громко. Вот. Я сейчас, правда, стою на месте, вот, сейчас тут остановились, и вот не двигаюсь, поэтому в статичном положении. А антенна шпилевая на переднем бампере, ну, вот, которую ты видел, 2,20 у него где-то эффективная длина, и мощность порядка 100 ватт прием. Все понял, штырь тот самый и 100 ватт. Слушай, я тебя вообще уверенно хорошо принимаю, прям без проблем. Иногда фидингует сигнал, но до нуля ни разу не проваливался, вот. Рад тебя слышать, у нас тоже мини-поход однодневный такой, мы тут с Мариной гуляем весь день по лесу, прием. Да-да, Леша, поприветствую тебя, рад слышать. Радио на 3 ТЛБ, R4 CDT. Алеш, 5,8, очень громко, уверенно слышу. Николай, поселок Возрождение, на приеме Алексей. Да, Николай, принято. Спасибо большое, что меня слышите отсюда. У меня 10 ватт и очень низко антенна расположена. Чуть не на снегу лежат края диполя, а центральная точка тут, я не знаю, 2,5 метра я на вытянутых руках зацепил за какую-то ветку. И вот вы меня слышите, это очень приятно и очень прекрасно, я бы так сказал. При том, что 10 ватт, батарейное питание, и я тут в лесу, вот рядом костерок горит. Такая обстановка походная. К сожалению, во время такой прогулки не все время удается уделить радиосвязи, а нужно, так сказать, заниматься каким-то походным бытом, развести костер, разогреть или приготовить еду. В общем, на все это тоже надо время, поддерживать этот же самый костер. Ну, это, конечно, тоже приятно, но в эфире хочется больше поработать, и не всегда это получается много. Поэтому часто проведешь несколько связей, и дальше надо бежать к костру, что-то подбрасывать, там дрова или готовкой заниматься. А антенну я сегодня использую просто рекордно низко развешенную. Мою траповую антенну походную с кабелем RG174, более легкий вариант, чтобы с собой носить пешком легче было. Хотя реально мне нравится RG58. Но антенна сама подвешена очень низко. Центральная точка вот здесь вот надо мной. Я, можно сказать, не забрасывал на какую-то ветку там дерева, а чуть ли не руками достал, повесил центральную точку. А края еще ниже, края прям на уровне, там, я не знаю, вот на уровне человека. Я использую эту антенну сегодня практически как однодиапазонную. В общем-то, можно было взять вообще диполь на 40-ку, на диапазонную. Он был бы немножко покороче, и, может быть, проще, быстрее было бы его развесить. Но разницы большой нет, просто у меня эта антенна уже готовая, уже лежала, смотанная, приготовленная для походов вместе с Discovery TX500. Вот я ее и взял. Хотя сегодня реально мне 80-метровый диапазон не нужен. Я заранее ни с кем не договаривался там связаться, а днем там обычно, если заранее не договоришься, то практически никто меня не услышит из таких вот условий с маленькой мощностью. Так что все на 40-ке. Всем радио Анна-3, Тамара, Леонид, Борис, дробь поле. Всем Ра-3, Тамара, Леонид, Борис, дробь поле, прием. Все разбежались уже. Ну и ладно. Мы пока чай попьем. Всем радио Анна-3, Тамара, Леонид, Борис, дробь поле. Радиознак 4 Дима. А Кюрзет еще раз кто был? Радиомягкий знак 4 Дима. Радиознак 4 Дима, здравствуйте. Алексей, принято, вечер добрый, за 3 ТЛБ, радиознак 4 Дима. 5-9, и даже небольшой плюсик. Костя
недалеко от Саратова, прием. Да, Константин, ну громко, уверенно слышу. У меня здесь помех никаких в лесу нет. В отсутствии сигнала, там, я не знаю, помехи 1 балл, шум. Вот, так что вас очень хорошо слышно. У меня 10 ватт и очень-очень низко подвешенная антенна дипольная в лесу здесь. Питание от батареек, прием. Да, все принято. Здесь ЕССТ 857, 10 ватт и горизонтальная дельта. Алексей, вопросов не будет. Спасибо за QSO. 7-3, пока, удачи, прием. Да, тоже вопросов нет. Спасибо. Пока, 7-3. Что-то кто-то нас слышит периодически, даже на такой заснеженный аппарат. Алексей на частоте. Здесь радио Николай Тройка, Щука, Елена Иван. Да, Щука Елена Иван, Ротрит ЛБ, прием. Да, так, радио Анна 3, Самара Леонид Борис. Вот, что-то вспоминал. Алексей, добрый день, рад слышать. Пятерка, девятка, принимаю 5-9, Василий, недалеко от города Лиски. Вы, наверное, опять что-то там тестируете, да, например? Да, Василий, ну сегодня не тестируем, сегодня просто прогулка. Прогулка по лесу, походили, погуляли, потом вот стояночку устроили, костерок развели. И так просто отдыхаем в лесу, можно сказать, от города, от городского шума. И просто наслаждаемся, так сказать, тишиной в лесу и тишиной в эфире, прием. Да, Алексей, принято. Ротрит ЛБ, РМ3, Щука, Елена Иван. Алексей, рад слышать вас в очередной раз. Благодарю, что ответили. Ну, я тут живу в селе, так что я тоже на природе наслаждаюсь этим словом регулярно и постоянно. Благодарю, Алексей. Удачи, здоровья, всего доброго. 73. Да, Василий, спасибо. Спасибо, что меня услышали отсюда с моей низкоподвешенной антенной и 10 ватт. Да, хорошо, нормально слышно. Действительно, что у вас помех нет, у меня помех нет. Мы даже уже слышим. Всего доброго, удачи, 7-3. Вот и заканчивается наша прогулка по лесу. Еще раз хочу сказать спасибо большое всем, кто в эфире меня сегодня услышал с такой низко подвешенной антенной и очень маленькой мощности. Ну и просто спасибо вам, что смотрели это видео. Думаю, что вам хотя бы немножко было так же хорошо, как нам здесь в лесу. Я очень люблю такие прогулки. Иногда бывает устанешь, идешь по снегу, весь замучился, промок. Но потом вот так вот, посидев спокойно у костра, погревшись, покушав, послушав эфир, поработав в эфире, такое становится прекрасное настроение. Оно, собственно, у меня сейчас такое и есть. Так что я пытаюсь им с вами поделиться. Надеюсь, у меня это хотя бы немножко получилось. Спасибо. Всем пока.